Добре, тоді в нас новий формат. Мені доведеться частину функції Олексія перейняти на себе. Олексій підготував нам цілих п'ять сюжетів замість свого випуску і приєднається до нас скайпом. Поки що я пропоную до вашої уваги один з цих сюжетів. Духовна настанова правоохоронців, так званих самопроголошеної. Донецької Народної Республіки Міністерство відео розповсюджене так званим знову ж Міністерством інформації і зв'язків Донецької Народної Республіки Олексій Мацука розповість про це більш детально, що це було, але поки я пропоную подивитись. І нині прісне Великіпофані. Господі поміло, Господи, Поміло, Господи.

І тепер набираємо Олексія Мацуку. Сподіваюсь, що він пояснить, що ж це було, бо виглядає доволі дивно. Поки чекаємо зв'язку. Олексію. Є в нас на зв'язку Олексій Мацука, тож передаю йому слово в таку віртуальну студію, яка десь на Донеччині і розташована. Новини Донеччини. Добрий вечір, Антон, дякую. Так, а, тобі насправді, насправді, насправді ніяка студія, це звичайний Skype-зв'язок, ані студія ніяка. Просто у нас зараз виникли, виникли, виникли питання щодо технічного обладнання нашого. Эфирного часу, вот же еще до Новым Донеччином: то сегодня нужно сказать о том, что здесь, на территории, освобожденной от вооруженных сепаратистов у людей возникает ощущение, что украинские войска их бросили и украинская власть их бросила, и никто о них не заботится. Мы сегодня даже делали эксперимент, когда брали одного из вынужденных переселенцев и общались с ним, он говорит, ему нечего кушать, и он был вынужден идти и просить лично секретаря городского совета Славянска о помощи, чтобы ему как-то там, в общем, эту помощь помогли. Дальше у нас будет видео, еще видео сюжеты наши, которые мы подготовили за сегодняшний день, это и сравнение исполнение обещаний губернатора Донецкой области Сергея Тарути перед жителями освобожденных территорий. Это и э, то, на что живут чиновники Донецкого областного администрации, которые уже два месяца не получают зарплату, но при этом они рассказывают, что им хватает денег и живут они на то, что Бог послал, как сказал зам губернатора Лукашенко. Мы также побывали в поселке Семеновка, где посмотрели, как восстанавливаются жилые дома. Все восстанавливается за счет людей, ни копейки государственных денег, как мы поняли, не было потрачено на помощь гражданам Украины. Также я предлагаю посмотреть потом видео из Мариуполя, где сегодня состоялась пресс-конференция местных чиновников о том, что они продолжают обустройство бомбоубежищ. И в Мариуполе сегодня активно продолжается подготовка к возможной атаке со стороны Российской Федерации. Ну и также ролик о том, что думают жители славянского Владимире Путине. Одна женщина, которую мы встретили, она считает. Ну, кстати, многие славянские считают, что Путин вообще не виноват ни при чем абсолютно, что все это делает Порошенко, а вот Путин вообще хороший человек и претензий к нему нет. Что касается того видео, с которого вы начали выпуск? Это там, где они крестились, молились и лбами бились об иконы. Эти милиционеры, все бывшие так называемые, то там мы опознали ряд людей, сотрудников бывших э, милиции в Донецкой области. В частности, одного из них это бывший начальник Калининского районного отделения милиции. И потом он был заместителем начальника городского управления милиции. За ним он давно, в принципе, был, ну, очень странную функцию выполнял в милиции, когда были митинги Евромайдана. Он с самого начала появлялся там только в те дни, когда потом происходил силовой разгон этого Евромайдана Донецкого, за памятника Шевченко. И мы заметили тогда уже тенденцию появления этого человека, как только он, так и разгон. Как только он и какая-то драка. Как только он и кровь на площади Шевченко. И в общем-то мы не прогадали. Сегодня мы увидели на видео в зале заседаний городского управления милиции. Они установили икону и начали там устроили какую-то панихиду свою. Как будто бы это поможет им меньше брать взяток и вымогать э, взяток, от, вымогать деньги от людей, которых они терроризируют и терроризировали в прошлые времена ни для кого не секрет. Уровень коррупции в правоохранительных органах милиции Донецка зашкаливал, уровень насилия был настолько высок, что факты и изнасилования мужчины в Петровском районе, напомню, в 2012 году узнала вся страна и весь мир. И это как раз делала милиция, та, которая сейчас находится в составе террористической группировки ДНР. И эти методы, видимо, приемлемы сегодня также для ДНР. Ну и также, напоследок, еще наш такое небольшое видео будет представлена из библиотеки города Славянска. Здесь раньше была партия регионов, которая осталась до, должна библиотеке и коммунальному имуществу, и территориальной громаде, потому что не заплатила за потребленные ресурсы. Но на сегодняшний день в этой библиотеке нет больше партии регионов, а она, это помещение открыто для всех организаций, в том числе для хроматического талыбачения нашего чтобы мы могли развернуть работу на территории библиотеки города Славянска. И, в том, и с нами вместе общественные активисты и, и прочее, прочее. Мы пытались найти Наталью Королевскую, которая тут в Славянске развернула активную деятельность. И Роман ее несколько минут назад вспоминал вместе с политологом. Также, но, но она сюда прибывает только исключительно на какие-то праздники, когда можно походить по городу, поторговать своим, так сказать, имиджем и перед камерами, и потом запустить несколько джинсовых сюжетов на местных телеканалах, чтобы люди узнали, о каком, о какая хорошая вот эта женщина. При этом она пока что отказывается публично говорить, что она идет на выборы. И, но все указывает на то, что все-таки приблизительный состав кандидатов сформирован. Еще интересный момент. Мы сегодня обнаружили, что исполняющий обязанности фактически городского головы Славянска, Придворов его фамилия, а по сути это секретарь городского совета, но функции сейчас на нем управление, управление всем городом, то этот Придворов ходит по Славянску с четырьмя охранниками. Такого никогда раньше не было. У Азарова, по-моему, даже было, у сына меньше. Ну а у него появились такие люди. На каждом этаже Славянского городского совета стоят тоже по двое парочки. Эти все, оказывается, они охраняют вот этого самого Придворова непонятно от кого. Он член партии регионов. Он давний соратник областной организации партии регионов. Человек не случайный в этой всей структуре. Но партия регионов пытается провести реставрацию своей, своего влияния на территории. Города Славянська і точно так же на територіях інших сусідніх. Так, Олексію, дякую за таку інформативну підводку. Тепер е, я так розумію, що ми можемо запустити всі п'ять сюжетів, які ти анонсував. Це правда? Це, звісно, я б робив підводку кожному сюжету, але я розумію, що технічно у нас це не вийде, тому. Да, будем запускать единым плейлистом, я так понимаю. Я думаю, зрители поймут из каждого сюжета, о чем идет речь и о чем эти сюжеты, потому что мы максимально попытались за сегодняшний день насытить их э, информацией, чтобы у человека не возникало вопроса, во что он смотрит и зачем он это смотрит. Отже, це був Олексій Мацука, журналіст громадський ДНЮА, громадського Донеччини, який на Донеччині зараз перебуває і намагається налагодити постійну студію там. Вже і будемо сподіватися, що в нашій студії з'являться все ж таки журналісти громадського Донеччини, які традиційно продовжать цю традицію 19-й випускати. Новини, а поки сьогодні, отак от будуть п'ять сюжетів одразу від громадського Донеччини. Просто зараз для вас. Андрій Володимирович на зв'язку з вами. Я думаю, що він на зв'язку з тими, з ким він хоче бути на зв'язку, Це... це ну, дружина, про... його ваша. Подруга, я вам вже говорила, що колежанка, в неї точно стільки ж колег, як і я, по університету, можна знайти дуже багато. Тому чому спілкуємося? Тому що у нас є е, е, нормальні людські е, відносини, які не були зав'язані тільки на професійних. Е, тому я вважаю, що незалежно від того, яку посаду людина обіймає, якщо це людина. З якою тобі комфортно спілкуватися і з якою у тебе є спільні теми для розмов, то вони не повинні обриватися, коли ця людина позбавляється свого якогось високого крісла. Ну, я так вихована, я так живу по життю за таким принципом. Якщо хтось дружить залежно від того, хто яку обіймає посаду, то це вже їхній життєвий вибір. Я радий вас бачити. Приїжджайте, Олексію, говоримо. Ми, ми вас знаю, запрошуємо. Тільки... Ви знаєте, справа в тому, тепер. що ви то постійно тут, ви ведете громадське телебачення, якщо у нас є можливість подивитися програму, ми дивимося, якщо немає, десь намагаємося подивитись в інтернеті. Але чомусь якось ви не приходите ні до мене, ні до Олени Борисівни, ні до Валерія Михайловича. Вчора був у нього. Він Вчора мені розповідав, а. як він виживає без зарплати. Зарплата казначейство не перераховує. — Не, не перераховуєте. Не отримуємо зарплати. І де ви берете гроші? Те, те, що я заробила за рік викладацьким і не, не забирала ці гроші, от на ці гроші зараз доживаємо. Так що, а так, я... До мера на ви прийом не прийдете, прийдете просити матеріальну Ні, допомогу? Ні, до нього не прийду на, на, на прийом просити. У нього тут і так багато є ходаків, які приходять і просять. У нас є багато е переселенців. Хоча ми теж зараз переселенці, але тих, які потребують, можливо, зараз більшої допомоги. Так що я думаю, що в такій ситуації нам було б соромно щось просити, хоча би, стоїмо в таких же умовах, які дехто з. От за півтора місяця змогла в суботу громадським транспортом, рейсовим автобусом прорватися. Ми вас бачили на в потязі, другим класом виїхала, не першим. А яким де достала білети, як, яким достала білет, це по-перше, по-друге, е я якось знаєте, Олексію, я думаю, що ви вже могли б придивитися за цей час до мене і не побачити в мене зв'язності і корони, правда? Я можу їхати і. В автобусі, звичайно, з усіма разом і абсолютно від того не, не мати якихось незручностей. Нельзя ну, убивать убивати друг друга за оружие. нельзя вбити. так і ДНР убиває, у нас. Нельзя. Никого. Они ж напали на нас. Украина что не должна воевать друг с другом. Я так, Украина воюет против вооруженных сепаратистов. Я против этого мирных. Ну, надо, чтобы мир... Так, был. если мы не будем защищаться, ДНР нас с вами убьет. Что Нет. Не убьет. Как не убьет? Это А Ирину Долгань вы видели? Ирину не видели, как над ней издевались, с флагом стояла. Не надо воевать, не а надо, не надо воевать. воевать. Прекратить все это. Мир Так Путину по давайте скажем. Можете сказать Путину, прекратите войну. Напрямую попросите. скажите, Подождите. Владимир Владимирович, прекратите войну. Слышите, я хочу, чтобы мир да. был, никто никого не убивает. У детей. Так разжили. скажите Путину. Всем говорю, что прекратите войну между собой и не воюйте. Желаю удачи. Это должно работать, вот как сразу первую неделю. Все приехали, набросили, Славим, все спасаем. да, Потихонечку все оседает, оседает, оседает и сами один на один. Вот. Поэтому ну, мы должны работать э, сейчас в районе, в режиме военного времени. Поселок Семенов под Славянском. Для сюда месяц назад приезжал губернатор Донецкой области Сергей Тарута. Общался с людьми, обещал помочь ускорить процесс реставрации разрушенных домов. И сегодня мы снова здесь, чтобы пообщаться с людьми и узнать, была ли оказана обещанная губернатором помощь. Хотите, можно пройти? Да. Месяц назад к вам приезжал губернатор в Семенов, в Донецкой области, Сергей Тарута. Он обещал помочь с восстановлением домов. Помощь какая-то приходит сюда? Финансовая? Вы все восстанавливаете за свой счет? Конечно. А? Ну, кроме вот этой шифры, добрый человек под... подумал. Видите, дом нету, вот это не готово. Окно там, видите, разбиты все. Сколько детей у нас. Весь дети, весь ребенок у нас. Трое учатся, они многодетные семья, тут мы живем. Все смотрели. Ну, никто не помнит. Дети в школу ходят? Конечно. Трое ходят, да. Маленькие, они, один десять, вот, который, второй у нас восемь лет. Третье это... Шесть. Шесть лет. Еще у нас девять месяцев маленький ребенок. Вот тут у нас. видите А в школе знаешь, что дети спят? Ну, на улице. Там? Они все знают. И никаких социальных... Да, нет. Помощи не нет. нет. Да. Социально, Когда мы работали, женой тогда помогали. А сейчас мышни. Да. Работы никакой, видите, он... Нету работы, мы сейчас на улице. Сами вот, без ничего сейчас. Ни стройматериалов не дают, ни Нет, волонтеров. Ничего. А волонтеры приходили. приходили к вам? Да, как они считали, мерили. Ну, пока... 15 приедем, скажем, не знаю. Тут дом сгорел. Все было, ну все сгорело. То есть все, что было в доме, тоже? Да, вот, ну, видно, дом, как все там сгорело. Дотла, там. Мы с 5 мая как бросили, ушли, все. Вот это тоже вот, мне дали, у меня нету своего, ничего. Тот тот подарил, тот этот дал, чтобы вот поносить ну, как-то первый день я вышла на улицу. Мне 75 лет, а я с темна до темна кирпич носила, сюда. и все на свете. А ездят, и что они кому помогли? Хоть копейку кто дал. А волонтеры приемали? Какие волонтеры? По восстановлению. Помочь мне на Придут, посмотрят, поснимают и поехали. А нам жить надо. У нас он глина у зале Сейчас я вас заведу в зал. В зале еще ничего не сделано. Глина вот так обвалилась. Ремонт надо делать. Крышу покрыли. А теперь внутри надо делать. Люди колотятся. Людям надо жить. И людям надо восстанавливаться. Кого ждать? Потому что мы знаем нашу власть. Заварили. А теперь... Да, и кто еще пакину, губернатор приезжал, обещал помочь. Восстановить а, это дома. который Сергей Тарута. Сергія Тарута обіщали. Обіщали, що будуть встановлюватися. Помогти. Ніхто нічого, і копейки, і рубля немає. Все за свищу, так? Да, так, за пенсію. За два місяці пенсію дозаду на сядалі. Шифер купили, хату перекрили. Вон люди ж погоріли, ось вже згорівшися з повністю. І там теж згорівше все повністю. І нігде нікому нічого. Були, побалакали, та натомі розробилися. Мы вот вчера были на Семеновке, губернатор да. ровно месяц там был, да. говорил, рассказывал, говорят, никто ничего больше не Нет, неправда. Значит, сделано обследование, все сделано. Ну, расскажет он еще и исполняющий обязанности городской головы. Выполнены акты, дефектовки, то есть под постановление кабинета министра все обследовали, практически все, за исключением осталось где-то порядка на дому 40 частного сектора где, ну, будем говорить так, более-менее там люди и сами что-то делают и так далее. Помощь будет, государство, конечно, но в первую очередь нужно закрыть то, что где люди остались вообще без крови. Головы, печали, что, мы, уверены, что, что было интересного на этом заседании? Во-первых, руководители, руководители структурных подразделений, руководители районов и поселков доложили о по выполнении заданий, которые были получены вчера и позавчера. Что имеется в виду? Сейчас, как мы знаем, в городе Блюполе интенсивно создаются дополнительные, дополнительные кольца обороны городской совет и городские службы все коммунальные, в том числе, а также градообразующие предприятия активно включились в этот процесс и активно помогали в организации этого дополнительного кольца, как оборудованием, как транспортом, так и реальной технической части. И вот каждый, скажем так, весь периметр вокруг Мариуполя закреплен, закреплен, за определенными исполнителями со стороны городского совета и за военными. То есть на каждом участке военные военный сотрудники городского совета. Так, которая в связке, в русской связке, отрабатывает вопросы по организации обороны на этом участке. Вот каждый из них сегодня доложили по своему направлению, что сделано за прошедшие сутки. По памяти 24 единицы тяжелой техники сейчас работают по всему направлению, по всем этим направлениям. Выполняются полностью все заявки военные в части, как в части оборудования, так и в части строительных материалов, в Этот вопрос постоянно находится на контроле, Второй интересный интересного что было на сегодня? На вчерашнем заседании штаба городской глава дал районной администрации нашим проверить буквально каждый подвал в городе Мариуполе, во который может быть использован для укрытия. Не все, к сожалению, могут быть использованы, но те, которые используются, в течение буквально полдня со вчерашнего до вчерашнего, вчерашнего вечера 21.00 были обследованы. Что мы увидели в результате этого обследования? Практически 90% всех подвалов, всех подвалов, по которые могут использоваться в качестве ухрытия, в той или иной из них не готовы. Есть более, скажем так, подготовленные подвалы, есть как большими проблемами, которые устраняются быстро. И около 10% подвалов сейчас находятся стадии подготовки. где-то были залития, где-то были захоронения, где-то не было электроэнергии. Сейчас все эти устранения, все, все недостатки устраняются. Залитие, проветривание делается, также электроэнергия подходится там, где этого нет. Удаляются захоронения, что их отойдет, иногда даже не пользуются по половине по назначению. И по состоянию на сегодня, в общем-то, большая часть практически 90% этих подвалов готовы в случае необходимости принять не отделения в качестве укрытия. Раским головой поставлена задача руководителям районной администрации изыскать новые места для укрытия, потому что подвалы, мы, мы понимаем, в общем-то, на панели этого достаточно условно защищают от этих подвалов. Что, что, было найдено в этот период? Были найдены несколько, скажем так, убежищ и укрытий, которые находятся в частности в логическом театре, недалеко отсюда, на территории либо не работающего в районе. В Ажинке основании, насколько я знаю, найдено хорошее помещение, которое может быть более укрытие использовано манежное, в легкоатлетическом отделе. Ну и ряд таких еще адресов, которые, за которые, в общем-то, мы не знали, сейчас они знаете, будут доверить этот порядок использоваться для увидения. Дальше рассматривался вопрос возможности целесообразности организации укрытий во дворах этажных домов путем, путем сооружения инженерных создания инженерных сооружений. Но сейчас мы эту тему активно обсуждаем, смотрим, сколько это целесообразно, сколько это будет необходимо делать, пока вопрос остается в работе. Ну что еще вам интересно рассказать? Ряд вопросов был осталась непосредственно организация обороны, о которой мы будем говорить сейчас. В общем-то, основные позиции, которые обсуждали в штабе, я выслушал. Решите, может, что-то добавить. Раньше в этом офисе был штаб партии регионов. Здесь сидели люди, мы зашли с Виталиком в это помещение. Нас увидел один из э, работников аппарата. Выбежал сюда, вот так, закрыл дверь, закрыл на ключ. Я говорю, Подай, вы закрывали. Там же люди внутри остались. Ну теперь уже это не партия региона. А вот теперь что здесь у нас. И скоро откроется выставка Стоп цензуры. В этом месте, впервые в городе Славянске. Жители смогут увидеть, как же можно остановить цензуру и побороть ее, в общем-то. Вот с этим я всех и поздравляю. На табличке написано приемный. Так. так что, не к кому обратиться, что ли? Ну, кто, кто прием, поехал проверять. Ну, может, кто-то расскажет, нам, а с нет, какими никого... проблемами не, давай, люди я приходят. Закрываю, я ухожу, мне сейчас надо идти. Серьезно, ребята, вы как раз попали, вы пришли, у вас... Не, ну так суббота написано, что рабочий на день, вот, суббота с 10, да, 15 работа, 10 с 10 до 15 часов. С 10 до 15, 15 пошел, сейчас перерыв. Так, поехал, как, как перерыв? Не написано про перерыв ну, ничего. Нет, нет, перерыв, перерыв с 12 до часа. В смысле, а что там же люди сидят, как вы их закрыли? Все, ничего я закрыл. Вы на ключ закрыли людей в кабинете.